Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії Круг програми Гість у студії. Сьогодні у нас у гостях Валерій Іванович Кочетов, наш офіційний представник у правоохоронних органах та судді, а також президент правозахисної академії. Валерій Іванович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. День добрий. Ми з вами вже неодноразово зустрічалися з приводу судових справ, з приводу судових позик, які пан чорний подав до суду щодо нашої телекомпанії. А ми знаємо, що деякі справи ми все ж таки виграли. Скажіть, будь ласка, в якому стані сьогодні наше правовідносини з паном чорним? І мені здається, наближається чергова судова чвара з ним? Діло в тому, що у нас з господином чорним. целый ряд дел, которые находятся в судах разных инстанций. Три его заявления находились в апелляционном, в хозяйственном суде, а пять заявлений находятся на сегодняшний день в гражданских судах. Все, что касается хозяйственного суда, у нас, по-моему, уже завершилось. Эти дела, как вы говорите, мы выиграли. А что касается гражданских судов, то там все еще в стадии разбирательства. Еще ни одно дело не начали слушать По сути, все находится в стадии предварительного рассмотрения. Все жалобы господина Черного к нам связаны с единственным. Он считает, что мы испортили его деловую репутацию, оскорбили его честь и достоинство. Ну и под всякими поводами требует, чтобы мы то или иное наше выступление, ту или иную новость опротестовали и опровергли, ну и оплатили, так сказать, его затраты в судах. Если говорить с точки зрения юридической, то все эти иски вряд ли подаются правовой оценке. На мой взгляд, они не имеют никаких перспектив, они просто э, надуманы. То есть никакого унижения чести и достоинства нет, что и подтвердили решения судов, которые находятся у нас в руках сегодня. Что означает, справа завершена и какие самые решения судив? Ну, завершенное дело это то дело, по которому есть судебное решение, и решение, которое не апеллируется, а которое внесено в апелляционный суд, и апелляционный суд либо рассмотрел, либо отказал. Значит, что касается дел по хозяйственным судам, то у нас есть решение судов. Это решение судей хозяйственного суда железной, которое полностью отказало господину Черному из-за отсутствия состава события. То есть Черный нас попытался обвинить в том, что мы распространили информацию, которую мы вообще не распространяли. Но не было у нас такого сюжета и не было у нас такой информации. А господин Черный что-то нашел в интернете и попытался это выдать за наш телесюжет. Поэтому судья Железная полностью из-за отсутствия доказательств по данному делу отказала. И эта жалоба на сегодняшний день уже, как говорится, полностью завершена, так как есть решение суда, вступившее в законную силу. Две других жалобы рассматривал судья Гуд. По ним тоже имеется решение суда. Суд отказал господину Черному, так как он считает, что в... В действиях телерадиокомпании Круг нет никаких событий, которые связаны с оскорблением его чести, достоинства или э, унижением его деловой репутации. Черный не сумел это каким-либо образом доказать. Это он так считает. И даже это не сам Черный считает, а считает э, предприятие, в котором он является одним из совладельцев, фирма Киев. Вопрос абсолютно очевидный. Он, кроме всего прочего, то, то, что мы давали такую информацию, полностью рассматривается сегодня в хозяйственном суде по иску прокурора, который стоит о просто разорвании договоров аренды с фирмой, которая принадлежит господину Черному. Поэтому эти иски завершены. Более того, на решение судьи ГУТА апелляционная инстанция тоже отказала господину Черному, вернее фирме Киев, которая ему принадлежит. Вот, так как истец пожалел заплатить деньги за судебный сбор, то есть не оплатил за эту жалобу, жалоба оставлена без рассмотрения и возвращена обратно. Таким образом, если в течение нескольких дней Черный не оплатит судебный сбор и не обратится вновь с этой жалобой, решение вступит в законную силу. Дальше можно будет жаловаться в кассационный суд, но так как не обжаловано в надлежащем порядке эта жалоба в суде апелляционном, Кассационный суд тоже откажет. Так что вот эти решения являются теми, которые окончательные. Лидер анархистов Вадим Чорный э, звернувся до суду с скаргами на нашу телекомпанию 8 раз, с 8 позовами. А, чи справді це таке його намагання захистити свою честь и гідність? Або, мені здається, це може бути такий спосіб боротьби із нами? Вы знаете, я в одном из первых репортажей из зала суда по жалобе Черного уже говорил о том, что господин Черный пытается преподнести миру новый способ борьбы со средствами массовой информации, а именно, ну, забросать судебными жалобами. И тогда у телекомпании остается два выхода. Либо прекратить затрагивать данный субъект, вот, либо бесконечно бегать по судам. И уже времени на то, чтобы заниматься чем-то другим, не остается. Ни на новостные программы. Причем жалобы подаются по любому поводу. Ну, у нас есть совершенно фантастическая жалоба господина Черного, где он считает, что когда обсуждалась тема попытки расширить на бывшее кладбище, нынешний парк Ильича или Преображенский парк, территорию зоопарка, где кто-то будет строить какие-то коттеджи, так вот Черный считает, что поскольку мы показали фотографии господина Костусева, а рядом с Костусевым на этой фотографии есть несколько человек, в том числе господин Черный, то тем самым мы якобы сказали, что он один из совладельцев этой фирмы. Ну что я могу еще сказать? У черного есть уникальнейший иск к нам, к программе КПП, где ведущий программы, в общем-то, сказал, что действия черного по ряду поступков ну, говорят о том, что он человек ничтожных характеристик. То есть эта информация является оценочной. Господин Черный считает, что никто не имеет права его оценивать, никто не имеет права на свою точку зрения и обратился в суд. Ну и так далее, и так далее. Причем под всеми этими информациями нет никаких реальных доказательств. То есть нет сути самого события. Если говорить обо мне, у меня тоже может быть своя точка зрения на господина Черного. Я считаю, что многие его поступки ну, не совсем приличны. И никто мне не запретит так считать, и более того, об этом высказываться. А если ты не нравится господину Черному, то нужно себя вести так, чтобы ты вызывал уважение. А он его не вызывает. Поэтому, на мой взгляд, с точки зрения юридической, у этих Исков нет никаких судебных перспектив, неважно как и кто будет решать, что с судьями. Вот. Но в конце концов после суда первой инстанции будет апелляция, касаться, все равно это будет отменено это решение. Но мы заняты, мы активно бегаем по судам, мы активно в пределе. Единственное, что черный лишний раз продемонстрировал, что любые его начинания, в общем-то, но ну, говоря языком Дали, пустопорожнее так как все его дела, которые он совершает, под собой не имеют никаких результативных основ. Вот за что бы не взялся, все плохо. Взялся строить на площади Мартыновского паркинг, земля проварилась больше года, уже никто не может пройти попроще, Изуродовано историческое место в городе, огромная яма, ноль результатов. Взялся там благоустраивать побережье. Свелось к тому, что ничего не благоустроил. Ну так, говорят решения прокуроров и судов. Более того, изгадил территорию, более того, часть территории пытается продать. Взялся делать разметку и благоустраивать дороги города. Но через очень короткое время разметка исчезла. Ну вот все ничтожно. Что могу сказать? Поэтому и с юридической позиции порыв и вот этой системы ничтожен. І з чоловіче нічтожень, ну в общем-то з моральним. Здесь я согласен повністю з господином Каміним. Будемо сподіватися на високу моральність та справедливість наших судів. Дякуємо за те, що звітали до нашої студії, і дякуємо за цікаву таку розмову. До побачення. Шановні лицити, дякуємо вам за увагу. В ефірі була програма Гість студії. Сьогодні у нас у гостях був Валерій Кочетов, наш офіційний представник у правоохоронних органах та судді та президент правозахисної академії. Хай щастить.